У меня всего несколько вопросов, и хотела бы я начать с главного из них. Это поправки в закон, значит, о жителях Гальского района. Каких только разговоров вокруг этой темы нет, что кто-то защищает права граждан Грузии, кто-то еще что-то. Все-таки я хотела бы, чтобы вы объяснили, о чем идет речь и о каком количестве людей идет речь. Спасибо. Ну, это вопрос такой очень живой сейчас в обсуждении, потому я не мог не коснуться его и не разъяснить еще раз, не первый раз, к сожалению, но, видимо, кто не хочет услышать, он и так не хочет слышать, а вот кто чуть, может быть, сомневается, я хотел бы чуть раскрыть саму тему, и чтобы эти сомнения развеять, я все-таки прокомментировал бы еще раз этот закон. Это закон называется об актах гражданского состояния. Хотел бы объяснить некоторым политикам, которые хотят хайпануть, так скажем, на этой теме, непонятно почему, но, во всяком случае, стараются это сделать. Этот закон был принят 2 года назад, да, тоже с шумом, с гамом и так далее, там многие были противники, почему-то наши коллеги по цеху оппозиционных организаций очень сильно критиковали меня, депутатов, парламент, но мы его приняли. К сожалению, в том виде, в котором мы его приняли в прошлый раз, это я считаю, что мы сделали большой шаг, значит, в наших убеждениях, потому что этот закон очень необходим для наших граждан, для наших абхазских этнической группы, которые сегодня, вы знаете, насильственно, еще в 30-е годы были насильственно переделаны в грузинскую нацию. И этот закон позволяет нашим этническим абхазам получить, во всяком случае, возможность вернуться, значит, в свое наше лоно абхазское и стать коренными жителями и плюс этническими абхазами. То есть вернуть себе свою национальную принадлежность. Я хотел бы для тех, кто, может, читает не так закон, как мы написали, может быть, между строк считают, но я, во всяком случае, еще раз хотел бы процитировать этот основной, значит, что мы там изменения внесли уже в существующий закон. Мы добавили единственно словосочетание «иностранные граждане». Теперь, в данной редакции оно звучит именно вот так. Иностранные граждане и лица без гражданства, постоянно проживающие на территории Республики Абхазия, являющиеся этническими абхазами, а также прямыми потомками лиц, утративших свою абхазскую национальную принадлежность в результате антиабхазской национальной политики, имеющей в 19-20 веках, и имеют право на восстановление абхазской национальной принадлежности и фамилии, согласно перечню абхазских аутентичных фамилий, утверждаемому Министерством юстиции Республики Абхазия по представлению Академии наук Абхазии. Далее перечень абхазских аутентичных фамилий прилагается. Что мы хотим тем самым сделать? Есть уже, значит, список утвержденный ОБНИ и Кабинетом министров Министерством юстиции. Все те граждане, которые имеют иностранное гражданство или без гражданства, значит, имеют возможность вернуть себе национальность и фамилию, аутентичную фамилию свою. Это люди, которые постоянно проживают. Некоторые здесь, значит, подняли крики, воют, вот иностранные граждане. Дорогие мои, а мы не даем абхазское гражданство тем людям, которые приезжают с Сирии. Это что, не иностранные граждане? Турецким абхазам, которые тоже иностранные граждане. Но в данном случае закон именно регламентирует тех людей, которые постоянно здесь проживают. Это в количестве, мы уже анализ проводили, это где-то 2000-2400 человек. Сегодня, если мы имеем возможность 2000 человек, или может быть 2500, скажем, абхазов, Самурзаканской Абхазии, вернуть им их фамилии, их национальность, я считаю, что это большой подвиг.
И не надо этого бояться. Да, они, возможно, граждане другого государства. Но извините меня, я в этом участвовал. В 2014 году мы всех лишили абхазского гражданства. На тот момент такая ситуация была политическая. Да, знаете, как говорят, лес рубят, щепки летят. Конечно, это надо было делать, но с той ситуации, когда мы лишили гражданства весь Гальский район, мы фактически лишили и наших абхазского гражданства. Потому надо начинать вот именно с этого. Дальше, конечно, много вопросов будет, но это все вопросы решаемые. Теперь, вот некоторые люди там прямо мыслями своими делятся в соцсетях и так далее, и так далее. Один из них Тимур Надарай. Мне вопрос к Тимуру Надараю. Если этнический, мингрелец смог стать абхазом, неужели этнические абхазы не имеют права стать абхазом? Это вообще очень удивительная вещь. Почему-то Тимур Надарай решил распоряжаться нашими абхазами, так как ему заблагорассудится. Тоже много, вот я вижу, там рассуждают очень много политиков, достойных людей. К сожалению, вот Аслан Алексеевич Кубахи, мы, когда вопросы возникают, мы всегда созваниваемся, мы всегда с ним переговариваем, мы делимся мыслями. Удивительно, что Аслан Алексеевич мне не позвонил, и мы не поговорили по этому закону. Если он позвонил бы, может быть, я много ему объяснил бы. Но я думаю, что эти вещи очень необходимы для нашего народа. Это возможность все-таки, чтобы справедливость восторжествовала. И тот существующий список, да, уже утвержденный, там другой не может попасть. То есть, если он Тарбая, он становится Тарбой. Если он Ардзенбая, становится Ардзенбай. Если он, я не знаю, там, Зухбая или Зухбая, он становится Зухба. Если он Булискери, он становится Абраским. Это такие лучшие фамилии абхазские в свое время, там, которые находились вот таким образом уже в 30-е годы, которые были переименованы и поменены им национальность. Все эти вопросы мы должны вернуть. И это наш долг. Это, я думаю, что великое достижение будет, если мы добьемся того, чтобы... Это не насильственно, это все люди, если захотят, они это сделают. То есть это никто насильно это не будет им делать. Мы просто даем возможность нашим гражданам вернуться в наше лоно. Вот что бы я хотел по вот этому вопросу прокомментировать. Я думаю, что нельзя нам такими вопросами спекулировать. Это вообще, честно говоря, я не понимаю, эти люди, о чем они думают, такие вещи так критиковать. И то, что наша инициатива реально, она может сработать, это надо, наоборот, приветствовать и поддерживать, я так считаю. Кан Валерьевич, на последней сессии парламента было принято ряд важных законопроектов, регулирующих выборы депутатов парламента. Но, к сожалению, мы не услышали ничего о законопроекте президентском, том самом, где тестирование знаний на знание государственного абхазского языка предлагалось как бы абхазам с 1 января, всем остальным еще через 5 лет. Вот ваше мнение? Для меня неудивительно в последнее время, что происходит между администрацией президента и парламентом. И вообще такое ощущение, что администрация президента вообще живет в отрыве от народа, от тех проблем, которые существуют. Это, в принципе, все видно невооруженным глазом. Вот тот проект, который президент прислал нам в парламент, он конституционный закон. Но мне просто хочется Бадри Гумба задать вопрос, он вообще в курсе, что этот закон противоречит Конституции? Может, он не в курсе, может, ему не сказали это. Я понимаю, что президент не может сейчас всем владеть. Вдруг, может быть, ему не подсказали, что тот закон, который он прислал, он вообще антиконституционный. Другое дело, наш друг, наш уважаемый, кого мы уважаем, ценим, Дмитрий Шамба, который знает наизусть «Сегодня подымешь его ночью», он любую статью может процитировать. Как Дмитрий Шамба упустил такой момент, присылая такой закон, потому что он визирует все юридические вопросы от администрации президента и сам же их здесь потом озвучивает. Как Шамба допустил, что такой закон вообще попал к нам в парламент?
Закон уже давно принят. Другое дело, значит, поправки президента говорят о том, чтобы этот закон начал работать частично. Я такой первый раз слышу, то есть он предлагает абхазам в 27 году сдавать абхазский язык, а всем остальным кандидатам другой национальности в 1932 году. Я, честно говоря, такое никогда не слышал, что где-то это практикуется, что один и тот же закон для одних работает, для других не работает. Вообще как-то это все очень странно. Хотел бы процитировать основной закон наш, главный, то есть наше священное писание, это Конституцию и статью 12. Основные права и свободы принадлежат человеку от рождения. Каждый человек рождается свободным, все равны перед законом и судом, независимо от расы, национальности, пола и языка и происхождения. Вот это самое главное. Тогда вы мне объясните, как этот закон, конституционный закон, может работать, когда сама Конституция говорит об обратном. Это нарушение Конституции. Может быть, Бадров Гумба забыл, что он гарант Конституции, он не имеет права так, прямо вот так нагло нарушать его. А если он гарант Конституции, тогда он должен первым делом защищать все то, что там прописано в нашей священном писании. Теперь, здесь во всем этом есть еще другой момент. Как вы знаете, так называемый создан консультативный, я уже прямо начинаю, не могу никак выговорить это слово и привыкнуть к этому, совет, в который вошли, скажем, представители оппозиционного движения и провластные, правда, почему-то очень узкий такой круг такой, я не знаю почему, но я, насколько знаете, вопросы там озвучивались. Тогда для чего это консультативный совет, если эти моменты там обсуждались и в таком виде подали его в парламент? Вообще, все, что касается консультативного совета, это была моя идея. Я, когда имел возможность к нему приходить, к президенту, я ему вообще давно об этом говорил, потом уже с Ишсой Ивановичем, с Асланом Барцец, с ребятами, даже с депутатами, с Бесланом Халвашем, когда были, Руслан, кстати, был на Хаши. Мы тогда еще раз предложили. Что самое интересное, те, кто идею-то вынашивали, нас никто не позвал туда. Видимо, он собрал именно таких, с кем ему удобно. Если удобно, это хорошо, но желательно, чтобы все-таки в нашей идее была совсем другая вещь заложена, что там должны были бы в этом совете представлены быть все. И самое главное, еще один человек из гражданского общества, чтобы мнения разные были, слушать все мнения и приходить к общему тому, что было бы полезно для страны. У них как бы такое, не знаю, это тайное вечерие какое-то они проводят. И, кстати, вот такой закон появился в парламенте, я почему-то не вижу отношения отрицательное или не отрицательное, какое-то отношение у наших коллег по оппозиционному блоку. Правда, Тимур Надарай высказался, он сказал, что все инициативы президента он поддерживает. Тимур Надарай не оппозиционер. Кстати, он может с вами поспорить, имейте в виду. Вот у нас в последнее время в обиходе от Айтгулара пошло такое понятие «погонный патриот». А Тимур Надарай в последнее время хочет внести новое движение или понятие, как оппозиционный центрист. Я, честно говоря, такого никогда нигде не слышал. Но если есть такие какое-то мнение, напишите, пожалуйста, наши телезрители в комментариях. Я с удовольствием прочел бы. Не знаю, что такое оппозиционный центрист, но, в всяком случае, я это не понимаю, не вижу, не воспринимаю, и не знать тоже не хочу. И потому мне не важно, что Тимур Надарай сказал, мне важно было услышать от Тимура Гулия, от Арва, от ветеранской организации, от ФНА, от Аслана Барцец, потому что если они все это время говорят о справедливости, о законности, тогда, дорогие мои, этот закон пришел в парламент, все-таки хотелось бы ваше мнение услышать, вы поддерживаете это или все-таки вы понимаете, что конституционный закон не может идти вразрез с Конституцией. Тоже подождем, у нас время есть, мы эти все вопросы перенесли уже после, где-то на осень.
да, когда мы выйдем уже с отпуска, я думаю, к этому времени они подумают и определятся свое мнение о этом законе. Вы наверняка знаете о ситуации, что в парламенте турецком происходит по поводу признания документов, да, абхазских, паспортов абхазских. И по пока имеющейся информации турецкий парламент будет рассматривать этот вопрос. Вот ваше отношение к этому? Я считаю, что это великолепно. Я иллюзий себе не строю, что завтра кто-то наши паспорта признает. Но сам факт, сей факт, что вообще, да, вот, Турецкая республика — это одна из больших государств, членов НАТО. И если эти люди у себя в высшем законодательном органе поднимают эти вопросы, значит, все-таки мы идем по правильному пути. И все-таки мы, как страна, должны стремиться к тому, чтобы нас еще больше людей и больше стран признавали нашу независимость. Мы как-то вот в своем соку крутимся, варимся. Я думаю, что это уже не совсем хорошо. Последнее признание было, я, насколько помню, это еще при президенте Рауле Хаджимба, Сирийской Арабской Республикой, и все. После этого Бжания был сейчас, вот Гумба, правда, ничего не делается. Я смотрю, вот никаких шагов для этого не делается. К сожалению, в последнее время я так где-то прочитал, что где-то мне уже пишут, что я уже турецким стал подданным или хочу стать турецким подданным. Да. Значит, я хотел бы вот этим вот писакам, которые всякие пишут документы туда вот своим руководителям, еще раз, чтобы они, значит, как говорится, деньги налогоплательщиков в России просто так не тратили и не мучились. Я им признаюсь, я абхазский политик. Я не турецкий, я не российский, я не грузинский, не армянский. Я абхазский политик. И первым долгом для меня важно интересы, защищать интересы своей стороны. Все, что теперь касается всего остального, это очень хорошо. Я считаю, что МИД должен подключиться к этим вопросам. У нас очень мощное, очень солидное представительство нашей диаспоры в Турецкой Республике. Надо все рычаги задействовать. Мы должны этот вопрос продвигать. Это никто пусть не думает, что завтра кто-то нас может в Турции признать. Но сам факт признания абхазского паспорта – это уже большая победа, я считаю, и этого надо добиваться. Если мы сегодня можем с абхазским паспортом полететь или поплыть в Турцию, и нас без проблем могут пропускать таможня, турецкая таможня, это великая победа, я считаю. И надо к этому стремиться. Я также дальше хотел бы продолжить. Мы также должны, значит, со всеми с нашими соседями поддерживать отношения. И с Арменией я также считаю, что надо дальше развивать отношения. И с той же Грузией. Вот, когда насчет Грузии говорил, мне многие здесь вроде не поняли. Более того, наш вице-президент постарался мне, значит, в соцсетях ответить на мое большое выступление. Вот здесь, я, как помните, я давал интервью, что вот я как ветеран не имею права вообще эту тему поднимать. Слушайте, ну то, что я ветеран, это, видимо, не оспаривается. Если кому-то надо еще это оспаривать, пусть за свои вопросы отвечают. А мне напоминать, что я ветеран, не надо, и что я делаю, тоже хорошо помню и знаю. Более того, хочу напомнить руководству страны и непосредственно, значит, Беслану Владимировичу, что если он обвинял в том, что я вообще говорил о том, что надо с грузинской стороной разговаривать, я напомню, у нас есть пример, это Женевская площадка, где мы разговариваем с грузинами там, да, с грузинской стороной. Тогда извините меня, что вы имели в виду? Вы имели в виду, что мы обязательно должны со свидетелями разговаривать? Или мы один на один не можем разговаривать с грузинской стороной? Я просто не понял вас. Я считаю, что нам свидетели нам не нужны. У нас был хороший пример, когда мы встречались, были встречи на Ингуре, вот были горящие проблемы, всегда там снимались, быстренько, оперативно, все вопросы там снимались. Я думаю, что этот опыт надо продолжить, надо напрямую разговаривать с грузинской стороной и развивать вопросы по, значит, подписанию документов о ненападении. Это самое главное.
А дальше жизнь идет своим чередом. Конечно, сегодня было бы выгодно экономически как-то развивать, если не политически, во всяком случае, какие-то экономические вопросы решать. Они и так решаются, просто мы это глаза закрываем неофициально, а можно было это официально, чтобы это было интересно нам как стране и получать с этого какие-то дивиденды. Теперь хотел бы при всем при этом и затронуть главный вопрос. Я, как абхазский политик, конечно, первым долгом буду всегда защищать интересы Абхазии. Но при всем при этом, конечно, не могу затронуть и наши отношения с Россией. Надо быть, конечно, неблагодарным, не вспомнить отношение Путина к нам, да, когда он стал премьером, после Кириенко, кстати, и он подписал, значит, постановление об отмене, то есть об открытии границ. Это нельзя забывать, такие вещи не забываются. Значит, признание Абхазии Дмитрием Медведевым, но понятно, что это не без Путина все было. Все это мы ценим, я лично ценю, но есть вещи после этого, что происходит, которые мы не можем принять. Поэтому желательно, чтобы наши отношения все-таки с Россией, как с главным партнером, с стратегическим партнером, да, выстраивались на взаимовыгодных отношениях, а не принижая чьи-то интересы в угоду своих. Если мы научимся по этим правилам играть, я думаю, что Россия всегда была нашим союзником и останется. Но если только будем играть в одну сторону, я думаю, что это не принесет полезных, как говорится, да, дивидендов в наших отношениях с Российской Федерацией.